разжигаем костер. Ух. Я сейчас так бегала. Помочь чем-нибудь? Вот кладем. Вот березовая кора, кстати, это хорошая вещь. А можно вообще ее кинуть, спичку-то? Смотрите. Ладно, потом продолжу свой ролик. Ребят, сейчас уже раздули. Все маши. О, у меня даже камера не воспринимает огонь. Нормально. Подождите, ребят, сейчас. Секундочку. Сейчас я еще подраздула. Можем просто сидеть и наблюдать, как он горит. Он так сдохнет без палок-то. Слушайте, ребят, может коробить? Ну вот, смотрите, элита телефон. Ребят, я, если честно, может, это и есть самый лучший телефон в мире. Или. Сейчас, ребят, я еще полез за палочками. Оп. Я уже приспособился, кстати, к этой работе сегодня. Ну, из прошлых дней. Все, начали так на расслабоне. Можно отойти, палки поискать. Ух ты, шпальнула. Искра летает. Подождите, ребят, секунду. Так, ребят, смотрите. Да, круто. Что? Мне мама сказала раздувать. Да не, она говорит еще так. Изредка поддувать. Ну, ёлки. Фух. Такой себе костер. Что? Есть проблема, коту? Вообще отличная запись тут включил, снимаю. А я иначе тут не смогу размахать. Нет, тебе надо смотри. Сидеть вот тут. Тут там не надо ничего махать, там все отлично. Там маловато огня. Там Чё? прогорит сейчас, все будет хорошо. Там прогорит все и будет зола. Все, не подходи. Вот костер такой. Потом шашлычок будет. Чили сам свое лицо. Hello, ребят. Ща. Чем-то вот этот пак, который солится, мне жирафа напоминает. И пистолет. Up is up. Смотрите, просто идеальная кора. Up is up, up. Все, не смотрим. Не смотрим, я же сказала. Не смотрим.
Я сказала, не смотрим. Ну, да ладно, отпусти, мам, ну ёлки. Ладно, отпускай, на следующий раз. Если не снимешь, то тебе капец. Ладно. Красоты. И карандаши, это и то вкуснее, это полено. Кстати, я по-настоящему не пробовала, до этого было. Всем привет, ребят, с вами Ваник, на очередном уроке. Ребят, я ничего не контролирую. Не поняла, что было. Что мне с пальцем? Мама пальцем. Ребят, усиливается. Просто смотрите, там дым есть, видите? Если посмотреться. Может быть, если очистить корос, покажу видос, когда я еще очищу. Я вот подумала, это можно использовать же как наконечник. Круто. Пока всем.